Печенька сварим. У меня печенька сварим. Во рту у меня печенька с вареньем. Во рту у меня печенька с вареньем. Во рту у меня... Серьезно? Ну, может, он на другой конец города. До автобусной остановки ему идти до полчаса максимум. Кучка полицейских. Причем они стоят там, болтаются и есть спокойно. Это Азовтенко. Азовчик. Он опять же упал. Азовчик. Азовчик, Азовчик. Так вот, рассуждаю я как-то. Цапля. Да, точно. Лей. Ты со всех сторон его обсматриваешь? Ну, держи, это тебе. Все обниматься. Варюша, спасибо. Обнимаете меня все. Да, скажи, мне руки заняты, я не могу обнимать. Я сережку не цепилась. Целуй меня. Да? А ты меня поцеловать. Что ты меня щекой целуешь? Завтра буду готовить. Что, вкусный бублик? Ну я себе пачку еще купила. Не буду кататься. Не будешь кататься? Ну я туда не заходила. Мы с Лерой просто шли, мы с ней в Магните встретились. Умею на самокате кататься. То есть на самокате ты кататься умеешь, а себе сок открывать ты не умеешь. Так получается? А спасибо. Спасибо. Пожалуйста, давай пей. Давай я покажу. Нет, мама. Маленький, тоже погодка. Они в первом классе, да? По-моему, первый класс. Опа, опа. О, Лень, Эксплуатация детей просто. Лень, как красиво.
Не синхронно, правда, ну ладно. Бог. Ну все, кажись, накатали. Тебе еще зонтик. А вы уже все, кто знает про Новый год. Не маши сильно ногами, а то я боюсь, до тети Наташи достану. Я максимально стараюсь не махать. Глянь, Ксюша Давай, тоже мне, гуляет. мне с кисей? Все, я теперь с кисей катаюсь. Мама, я катаюсь с кисей. Да, катайся, катайся. Я думаю, Ильюра ценит. Да. Я думала, ты будешь пюрешку. Я не хочу пюрешку. Там я куда приела. Ну, что это такое? Это пакет. Да, Еще только нет, да? Где? Глянь. Поездка. А? Пюрешка, да. Так это тебе мама насыпала, что ты поела? Хотела воды. Что ты орешь? Садись, сиди. На музыке? И что ты будешь там делать? Петь? Да. А еще что будешь делать? Дин-дин-дин-дин. Она до сих пор помнит эту песню. Дин-дин-дин, дин-дин-дин, колокольчик звенит. На эту песню, да, будешь петь? Мгм. Только Давай. на музыке. На музыке? А. Не будет. Дин-дин-дин, дин-дин-дин, колокольчик звенит. Этот звон о любви говорит. Все, я дальше не помню. Я тоже. Что ты мою жирную жопу? А ты у мамы знаю спроси, только первый куплет, и все. И дальше я не знаю. Мама, можно мне шоколад? Можно. На, шоколадку. Все можно, только не трепи маме нервы. Ну, как вариант, можно сделать так. В лунном сиянии снег серебрится вдоль по дорожке, троечка мчится. Дин-дин-дин-дин-дин-дин, дин-дин-дин-дин. Колокольчик звенит, этот звон о любви говорит. А раней так много холостых, а я люблю женатого. Нюхай, целуй меня. Семейное видео. Нет, чуть не сказал. Он вообще будет, глянь, какое секси. Хоум-видео. У тебя трусы в сердечку. Барбара Стрейзен. После фильма идут кадры неудачные. У тебя в неудачные дубли это закинул. Какие, глянь, какие удачные вот это вот. Это знаешь, А пап, это я тебе хочу сказать, в корне меняет. это я поставлю рейтинг на видео 18+. А чё квасом пахнет? Потому что... А я подержу. А то вдруг упадет. Подержи, подержи. Самого. Пока еще просто брашка. Брашка, ты меня назвал. Белым почему-то. А здесь А здесь чем-то сладким пахнет. как яблочным соком. Угу. Яблочный сок. Что, двора мало?
Не катается она во дворе. А не ругайтесь, пожалуйста. А я не ругаюсь, Рыбка моя родила 3800. Что, ты родила? Да. А что, мальчик, да? Ну да. 3800, нифига, нормально. Многоводие, представляю, какое было. Кто что? Многоводие. Не, ну Потому как что бы ей 3800, извини ей меня. ставили многоводие и на УЗИ обмеряли ребенка плод. Сказали, больше 4 килограмм будет. Это Кто-нибудь было, объяснит, что значит многоводие? когда много воды околоплодной. А, ну, блин, наверное, логично. Ладно. А! Что, прям с квартиры подкоп на улице? Она мне сказала сегодня, к Маните встретились, она такая подходит ко мне. Ой, маленькая. Мне говорит, кажется, я похудела. Ну, она сама мне каждый день говорит, что отожралась, никуда не проходит, поэтому ее... Я ей пояснила, что 9 мая пришло на славу, следующий день. Ну, это творог со сметаной. А, прям сразу с Да. сметаной? Нет, в смысле, я купила отдельно, а вышло по стоимости 120 рублей. То есть у них там не такие, у них там получается этот творог мы за 165. Все еще транспортир. Дима что сказал? Что-то кривое. Не Дима, Таня говорит, что-то кривое. Дима говорит, ты что, меня описываешь? А, штангенциркуль. Штангенциркуль показывал Дима. И я его отгадала. Блин, что так кривое, ты что меня описываешь? Я что-то помню такие фразы, а что это было, я не помню. Продолжай. Как я тебе это еще продолжу? Это горошек. Говорим, здрасте, нам нужен такой-то, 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 и начали ей список. А у нас за все отвечает наша Ирина Арсеновна. А она на меня смотрит вот такими глазами. Ты чё, ее твои слова, что ли? Ты мою не сама. Давай в прятки играть. Я считаю до 5. Не могу до 10. 1, 2, 3, 4, 5. Я иду Варвару искать. Кто не спрятался, я не виновата. А где же Варюша? Может быть, она у Жорика? У тебя тут кто так делает? Да, двое. Вот так вокруг столбиков бегают. Картина маслом. А где же Варюша? Вот она! Вот она, Варюха! Потом, Вообще без палева. потом паску делать. Пойдем паску делать. Копаюсь, а потом целоваться, а потом поскопать. А, ну пойдем, кто первый, я или ты? Я первая! Я первая, я первая, я первая! Нет, я. Валерон, ты будешь спать или укладывать? Ну все, я пошла. Папенька, пока. Здесь вы меня провожаете все. Пока. Давайте аккуратненько, Антону привет. Хорошо. Жорка, пока! Пока. Удачи. Всем пока. Угу.
Когда мы говорим «за флагами», это не буквально вот за этими флагами.